Валя Валентин, что с тобой теперь? Белые палаты, крашеная дверь, тоньше паутины из-под кожи щек, тлеет скарлатины смертный огонек. Говорить не можешь, губы горячи, над тобой колдуют умные врачи, гладят бедный ежик стриженных волос. Валя Валентин, что с тобой стряслось? Воздух воспаленный, черная трава. Почему от зноя ноет голова? Почему теснится в подъязычье стон? Почему ресница обдувает сон? Двери отворяются. Спать, спать, спать. Над тобой склоняется плачущая мать. Я и не собирала для тебя добро. Шелковое платье, мех да серебро. Я ли не копила, ночи не спала, все коров доила, птицу стерегла, чтоб было приданное, крепкое, недранное, чтоб фата к лицу, как пойдешь к венцу. Не протився ж, Валенька, он тебя не съест, золоченый, маленький, твой крестильный крест. А в больничных окнах движется гроза, открывает Валя смутные глаза. От морей ревучих пасмурной страны наплывают тучи ливнями полны. Рухнула плотина, и выходят в бой блузы из сатина в синьке грозовой. Над больничным садом, вытянувшись в ряд, за густым отрядом движется отряд. Пусть звучат постылые, скудные слова. Не погибла молодость, молодость жива. Нас водила молодость в сабельный поход, нас бросала молодость на кронштадтский лед. Боевые лошади уносили нас, на широкой площади убивали нас. Но в крови горячечной поднимались мы, но глаза незрячие открывали мы. Возникай, содружество ворона с бойцом, укрепляйся мужество сталью и свинцом, чтоб земля суровая кровью истекла, чтобы юность новая из костей взошла, чтобы в этом крохотном теле навсегда пела наша молодость, как весной вода.